Куплен Volkswagen Vetta 1.4. Сахар-двигатель. Стук двигателя, он не запускался изначально. Ездил всю жизнь на Кастроле. Вот в таком здесь все состоянии. Это стучит поршень 4-го цилиндра. Пойдемте дальше. Изначально я ему поменял масло. Он буквально 100 километров проехал с этим стуком. В поддоне здесь вот такая жижа. Но, естественно, я не заливал в него кастрол. А машина ездила на кастроле. Маслоприемник забит. Видать, была нехватка масла, и поршень из-за того, что нет смазки, износился. Вот такие печали.